сами знают что у нас месяц до игры остался и никакого такого втягивающего периода нет они уже и в прошлом году у нас такая же ситуация была и та направленность основная, первая часть этого сбора и эта неделя да направлена больше это вот восстановить эти дыхательные свои э, функции плюс силовые, плюс э, и добавляется скорость. Так что э, вот в этих трех направлениях, это на, в этой неделе мы, на этой неделе мы работаем, плюс, конечно, и токсические упражнения тоже через мяч мы тоже это, эти функции развиваем. А в первый день вы проводили бип-тест, ю-йо его так называют еще. Насколько это он дается сложно, мы знаем, что вы его давно практикуете, этот тест. Ну, он в первую очередь показывает, в каком состоянии приехали футболисты на сбор, когда они закисляются, в какой период времени, сколько они терпят. И уже исходя из данных этого теста... Потом строится работа, когда беговая у нас работает команда, делится на группы, и у них у каждого свое время, потому что тоже у всех у них разное состояние, но общее состояние команды да, на достаточно хорошем уровне уже видно, что даже по этому тесту, что ребята практически все в одном состоянии. Как вот ребята работают без мяча, если брать беговые объемы, да, которые ну, необходимо вы, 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 выполнять, и как в тренажерном зале справляются, вот вы уже сформировали впечатление? Ну, самое главное, что все работают с большим желанием. Конечно, первые 3-4 дня достаточно тяжело, потому что работа э, и есть специальная, и не специальная, но самое главное, что и те временные отрезки, которые ставятся при каждом задании, и те тактические моменты, которые мы уже потихоньку начинаем вспоминать, это все на достаточно хорошем уровне, и ребята с пониманием относятся как к работе с мячом, так и к работе и без мяча. Ну а по молодежи, если можно, хотя бы без фамилии, насколько, особенно дебютанты основной команды готовы, насколько они вас удовлетворяют, в плане объема того же работы, пока без мяча или с мячом, но в тренировочном режиме за два дня работы. Да. Я вам не могу да. сказать, да. как они готовы, как они, они не первый раз и тренируются вместе с нами, эти ребята. Так что здесь новичков у нас практически нет, да, может быть, для Буэна это, э, ну, так сказать, что сборы новые и тяжелые. Да. Вот. А все остальные ребята, они знают и требования, так что они вы говорите тянут, они тянут, но мы тоже должны учитывать, что у нас есть группа ребят, которые мы 2000 года и давать такую же нагрузку тем ребятам, у которых уже есть фундамент какой-то заложен. То здесь мы подходим уже больше дифференцированно к работе молодежи, особенно в где-то и в силовой работе и в беговой работе. Вы много еще работаете по поводу коллективной скорости, ну, опять-таки, это все вспоминается, нарабатывается, да? то, то, есть, вот, если в процентном соотношении поделить сбор, там, на беговую работу, на технико-тактические упражнения, то какой вот процент приблизительно в вашей программе? Ну, мы все равно больше делаем процентов 70 работы у нас идет через мяч. И... Та же силовая работа, и та же аэробная работа, и с и скорость, это все идет в комплексе, но говорим, все равно больше вы сами все видите, что все равно больше работы с мячом. Тренировочное поле одно и то же самое, инфраструктура, собственно, что вы сказали о качестве газонов, постоянно сюда ездит «Динамо», это традиционный лагерь для подготовки? Ну, условия прекрасные, качество поля великолепное, осталось только этим воспользоваться и прибавлять с каждым днем.